Как производственный станок съел 15 миллионов. Самая дорогая ошибка на производстве – не поломка станка. Это один символ в поле координат. История про то, как на ЧПУ угробили 500 титановых деталей. Завод металлообработки. Оператор вводит координаты реза. Нужно 12,5 мм. Забыл запятую, ввел 125. Станок режет. Точно как запрограммировали. 125 мм. Деталь срезана почти полностью. Партия из 500 штук. Титановый сплав и вся в брак. Материалы в общей сложности на 15 миллионов рублей. А все потому, что запятая и точка на клавиатуре рядом. Станку все равно. Он режет то, что сказали. И всего этого можно избежать, внедрив грамотную систему. Подписывайся. Покажу, как защитить производство от подобных ошибок.